Всем привет! Снова я, с вами дачники с большим урожаем, мой канал. И спросите, зачем я взял молоток в руки? Я буду делать ограждение для крабов досками. Берем сначала колышки, чтобы доски держали, чтобы удобнее было все делать. Берем колышек и забиваем прям в землю. Сейчас поставим доску, чтобы было все хорошо. Так, старые доски гнилые мы берем, потому что пока что нам мешается. Потом мы их сожжем в бане. Как говорится, на дрова спилим. Так. Надо землю немного вбить. Или просто, чтобы она не ложилась. Вот так вот поставим ковшик выше. Палку, которая поднимает для доски. Так, чуть-чуть поправим. Ага. Так, теперь мы забиваем. Берем, теперь забиваем с другой стороны тоже колышки, то же самое. Так, теперь надо поставить так, чтобы было одинаково. Вот доска какая-то завалялась у меня, старенькая совсем уже. И вот так вот, чтобы было все ровно. Потом возьмем так. Берем снова молоток и снова забиваем и ставим колышки. Так, берем второй. Так, чуть-чуть поближе. Так, теперь смотрим. Так, теперь эту доску чуть-чуть сюда поправим к нам вперед. Так, теперь все ровно. Теперь берем размеры пилу и пилим специальные палки. Ой. Эту доску сюда чуть-чуть. Так, ага. Так, мешает, ага. Так, теперь спиливаем. Это долгий будет процесс, ставим видео на паузу. Вот отпилил такую палочку, точнее досочку. И берем снова два колышка для того, чтобы эта палка тоже держалась. Потом мы закрутим все это в шуруповертом. Вот перебиваю колышек, потому что палка ровно, не ровно. Так, забили. Теперь берем снова доску, которую я отпилил. Оператор мне помогал держать доску. Так.
такой ковшик. Так, берем шуруповерт. Так, саморезочкой и начинаем закручивать. По 2 самореза, чтобы крепче держалось. Это все. Закручиваем второй саморез. Берем второй, 4-й саморез теперь. Лишнюю корову мы убираем. Так, подожди. Так, берем молоток и прибиваем. Придется открутить. И закручиваем. И это иногда. Так, простите, то, что у меня ошибки такие выпадают, потому что саморез слишком длинный. Как говорится, 7 раз отмерь, 1 раз закрути. Так, с первой стороны закручена, осталась вторая сторона. Ковушки мы снимаем и передвигаемся на другую сторону. Вот с другой стороны мы делаем то же самое. И знаете, что я заметил? То, что у меня вот тут горох растет, где я посадил. И тут у меня 2 куста картошки вылезло. Это потому, что я туда добавил, когда перекапывал в прошлом году, перед осенью. И туда попали очистки от картошки, и эти очистки окоренились, и они выросли. И теперь с той же стороны беру размеры и то же самое пилю. А сейчас пока что видео на паузе. Вот, берем доску и прикручиваем. Так, сейчас возьму ковшик и поставлю чуть-чуть поближе, чтобы хватило этой маленькой доски. Теперь с другой стороны. Так, берем. Так. Вот, дорогие подписчики нашего канала и гости. Вот получилась вот такая вот у нас грядка. Такой длины нам хватит. Ну, лично для меня хватит. Типа можно картошку тут сажать, всякое разное. И еще хочу сказать вам, обязательно подписывайтесь на мой канал. Подписывайтесь на мой канал. Тут много чего полезного и интересного. В августе я буду строить теплицу.
тоже буду укладывать видео, как я буду ее собирать. И еще у меня наконец цветы кабачков и цветы тыквы. В следующем ролике, шорте, точнее, объясню, как понять, какие цветы женские, какие мужские, и как за ними ухаживать, здесь этими растениями. Всем доброго дня!